Ты привыкла быть сильной. Должность, портфель, пиджак. Знаешь цену словам и блеску золотых монет. Только что же ты, детка, мерзнешь ночами так, что тебя не спасает теплый верблюжий плед? Ты не веришь в любовь, но помнишь его парфюм и хранишь фотоснимки в папке «Счастливый май». В шумном баре портвейн спасает от грустных дум, и тебя обнимает новый смазливый Кай. Он предложит тебе сбежать в дорогой отель. Ты с притворной улыбкой скажешь ему «Я за», а наутро противной станет и та постель, и тот мальчик, что так влюбленно смотрел в глаза. Чашка чая в кофейне, люди, вагон метро, вкус ментола во рту, а в мыслях сумбур и хлам. Эти игры в любовь сжигают твое нутро, а ты с милой улыбкой шлешь этот мир к чертям. Он тебе отвечает тем же, таков закон, но тебе все равно, ведь даже на дне есть жизнь. После горьких падений снова берешь разгон и не ждешь, чтобы кто-то тихо сказал «держись». Ты бежишь от себя, а в сердце сплошная мгла. Не спасает ни ром, ни теплый верблюжий плед. Взрослым девочкам тоже нужно чуть-чуть тепла. Только эти слова — их самый большой секрет.